Подняли руку. Вот Смотрите, по руке. Да, я с удовольствием да. вам выставлю. Да. Смотрите, у меня есть предложение. А, вот сейчас тут люди, предприниматели есть, да, и, ну, вот и общественники сложно. Поэтому я предлагаю пойти сложнее, но возможно тогда оно будет более прозрачным. Первое. То есть вот те, кто отобрались за этим столом, те, кто считают себя общественниками, да. То есть тут сидят ну, вот, эти люди или стоят рядом. Мы э, выносим в этом, кругу, в этом кругу списки на голосование. Первым. Сначала просто на голосование, не то что в комиссию, а просто сначала голосуем за тех, кого хотим выбрать, поставить на голосование. Мы можем в двух, ну да, это нелегко, но таким, таким, образом, таким образом мы, пройдя по первому кругу, поймем, кто здесь а, за... Ну, Смотрите, по первому кругу голосовать могут по сути все, которые пришли сюда. По второму кругу, ну то есть тут і общественники і предприймати, і я правильно понимаю, ділились предпринимателі їх буде загласен. Ія що ра вона не до конца права, пане Дмитрий. Зараз переважна більшість людей особисто зацікавлені в тому, що багато залишалися. Їхня мета знаходження тут – це провести колотися більше своїх людей. Тому ми можемо влаштувати меж десять рамків голосування. У них більше голосів ніж. У незалежності загажовано не громадськістю. Треба виробити критерії, за якими будемо визначати, все громадське чи не громадське. За цим столом, за цим столом, в цих мостиках присутність людина, яка цей адвокат, громадським активістом, яка приїжджала і на Гучарані, на Кірова, пишалася доски, які би хотіли.

Хорошо. Смотрите, вот э, я конкретно я говорю за предпринимателей. Я, например, не занимаюсь киосками, я не киоскер. Угу. То есть у меня есть какая-то своя общественная позиция и все остальное. Для того, чтобы заниматься общественной деятельностью, я потрачу, я зарабатываю бабки и сюда прихожу, это мое удовольствие. Извините, остальные активисты. За счет чего вы приходите? Это самый главный вопрос. Рады получать, Рады